А если так, елки соберешь все. Ну вот, на месте. Это третье озеро получается. Да. А еще есть какое-то вообще маленькое вон там, или это оно и есть? Вот это и есть. Да вот он. Маленький. Че? Вот она рыба. Вот, нормально. Ну он очень маленький, Это, конечно. если мотопуром нашумел, они все убежали. Да. Там в гараже есть. О, этот побольше. Ага. Маленький. Хоп. О, здесь поинтереснее. Ну. И еще там тяжело клюет, там тяжелый трудовой. Оп. Оп.
Оп. Оп. Оп. Да вот он. Ну вот, наверх Чигаева. Маленький. На сборную уху. Вот такой маленький. Да на второй сразу. Опа. Выпустил. Возьми еще один, делай глаз. Да не надо мне два, вот и так ловится. Вот здесь мелко. Здесь у берега. Не, мелко. Свои езжу. Раз. А если так, елки соберешь все. Автосбрасывание. Даже перчатки снимать не надо. Вот так за крючок его берешь. За крючок. И за крючок переворачиваешь. Вот так раз, зацепил его. Раз. Опа. Даже пилить не надо. Самообслуживание дров. Ага. Давай еще мне. Вот так. Ну можно обломать, подожди. Вот. Ай, ложись. Сейчас растопим быстрее. Надо только спички и все. Положи так, рядышком ложи. Вот он, красавчик. Отпускай. Отпускай. Молодец. Смотри, какого поймал. Хороший. Все, переход закончился. Вот он хороший. Отпускай. Отпускай, говорю.
Отпускай. Все, спасибо. Оп, положись.